Мои хорошие, всем привет! Ну что, сегодня с вами буду делиться супер полезным рецептом. А вы знали, что соленые огурцы могут быть полезными и без соли? Нет? Тогда все ко мне на кухню. Ну что, нам потребуются огурчики, чеснок, лимон и зелень, любая по вашему вкусу. Можете еще добавить специи. Я не люблю, поэтому без специй. Что мы делаем? Режем огурчики. Ну, как вам нравится. Вот есть солененькие, так и режьте. Я вот такими хочу большими дольками сделать. Делаю маленечко, чтобы на раз поесть. Вы можете сделать много. Режем огурцы. Готовим банку, в которой они у нас с вами будут солиться, мариноваться. У меня, например, ребенок безумно любит эту вкуснямбу, ням-нямбу, как он ее называет. Так, давайте порежу помельче, потому что баночку взяла маленькую и думаю, что не уместится длиннее. Так. И укладываем все это в баночку. Можно сделать слоями, то есть положили огурчики, зелень. У меня, смотрите, все на глаз. То есть я взяла 3 больших огурца, 2 головки чеснока, пучок зелени, вот на глаз накладываем. Так. Следующий слой. Зелень. Зелени я люблю побольше. У меня вот больше идет укроп. Вы можете попробовать положить петрушку, базилик, вот что вот любите, гвоздику. Что такой был вкус пряный, если вам нравится пряный вкус. Чесночка я не жалею. Чеснок мои мужчины любят. Давайте весь выжмем. Вот так. Баночку я предварительно подержала в духовке 15 минут на температуре 110 градусов. Это называется, я ее простерилизовала. Все. Больше у меня не вмещается. И теперь готовим соус. Чем залить? Берем лимон. Я его уже предварительно выжила, отжала. 1/3 лимона и 2/3 воды. То есть соотношение 1 к 3. И этим заливаем. Заливаем. Чтобы у нас с вами все было покрыто. То есть, видите, я прям вот до конца залила. Все. Готово. Закрываем крышкой и убираем на сутки в теплое, темное место. Сутки. Через сутки это все готово. Достаем, кушаем. А еще если сутки подержим, то это вот соус, это самый полезный пробиотик, который только может быть. Ни с каким пробиотиком таблеточным не сравнится. Этот квас вот, называют в простонародье. Все, готово. Убираем.
Поэтому кушайте с удовольствием полезные маринованные сыроедческие соленые огурцы. Вместе с нами. Пока-пока.